Прошу проголосовать. Определяйтесь, коллеги, с бюджетом. Понятно. Кто против? Нет. Кто воздержался? Пятеро с бюджетом. Молодцы. Решение принято. Уважаемые коллеги, сейчас на голосование вторую поправку. Речь идет о том, то есть изменяем ставку не 3,5%, а 3%. Кто за это предложение, прошу проголосовать. Спасибо. Кто против? Я против. Я к министерству же там если... Василий Павлович, вы против? Поднимайте руку, что вы против. Я вас вижу. Кто воздержался? Все живут в городах. Спасибо. Понятно. Решение принято, уважаемые коллеги. Теперь мы голосуем в целом. Проект решения с учетом принятых поправок, Кто за прошу проголосовать. Спасибо, вы же голосовали за слово, коллеги. Да, да, Все, спасибо. Кто против? Нет. Что вы держался? Нет, решение принято. Обращаю внимание. Решение принято и нет, Точно. Точка. Хотя, Зверя, спасибо, Сергей. Дорогие коллеги, я приглашаю на трибуну. Не приглашаю на этот У вас на руках, уважаемые коллеги, у вас ровно текст, свернув готовность районной рады до президента України, Верховной ради України, Украины, Верховной Рады Украины, Кабинета Министров Украины и Одесской областной рады щодо відновлення специального режима оподаткования для госпорядовников и других субъектов распределения. Если у депутатов, присутствующих в зале, желание выступить по этому вопросу. Ясно, не желающих. Есть ли у депутатов, присутствующих в зале, изменения, проекта решения, который у вас на руках? Нет. Голосуем. Уважаемые коллеги, голосуем предложенный проект решения в целом. Обращаю ваше внимание. Кто за, прошу проголосовать. Спасибо. Кто против? Нет, воздержавшись, нет, решение принято единогласно, Виктор Николаевич, это а протокол, естественно, единогласное решение принято. Дальше, уважаемые коллеги, Виктор Григорьевич Штапожевский, прошу вас с вопросом про затверждение положения о порядок учужения майна, что пребывает у спиртной власти территориальный громад Силка-Селочка -то Толстого района. Голова постійної комісії непроводи. Будь ласка. Колеги, дане питання обсуждалося на засіданні постійної комісії. Я хочу тільки наголосити те, що цей порядок, це в принципі правило відчування майна, яке ми будемо користуватися, і він не касається якогось окремого. Це касається об'єктів, касається районної ради і касається кожної связької ради. Чи, в цілому, ми регламентує порядок оцінки, порядок пробігу. Якщо є якісь питання... Це давай. що, ми маємо за сам порядок? За сам порядок. Що буде підлягати приватизації? Ми приймемо рішення, затвердимо перелік об'єктів, які будуть підлягати приватизації, але продаватись вони тут відповідно до цього порядку і потім пригосу.

На руках його не визнається. Переуважі до проєкту рішення. Немає. Голосуємо його в цілому. Хто за, прошу проголосувати? Дякую. Хто проти? Нема. Утримався? Нема. Дякую, рішення прийнято. Друге, восьме питання. Про заміну розпорядника коштів та замовника при укладанні договорів на проведення капітальних ремонтів об'єктів на території Питовського району. Вітаю, пожалуйста, Значить, Прояснюю ситуацію. Відповідно програму розвитку Котовського району у шести сільських радах Нестоїта, Новоселівка, Стара Круйня, Клемінькьове і ще раз Новоселівка, є об'єкти капітального ремонту, які фінансуються з обласного бюджету. Ну, звичайно, гроші, які заходять з обласного бюджету, напряму до нас зайти не можуть, да? зробили прокладку, яка називається «Облтрансбуд» які є замовником будівництва розпорядженням коштів. Всі прекрасно розуміють, якщо вони будуть цим займатися, це буде в кращому разі під кінець року. І є багато шансів, що ми просто кошти не освоїть. В результатах переговорів з цією компанією Облтранс ми прийшли до консенсусу, який з собою мають основу. Вони передають частину своїх повноважень. Ну, в даній ситуації ми пропонуємо передати їх відділу ЖКХ, райдержадміністрації. В такому випадку відділ райдержадміст... відділ ЖКХ будемо проводити тендери, заключати договори з підрядниками, розпоряджатися коштами в тих обсягах, які вам перебують. Для того, щоб це зробити. Коллеги, вы знаете, мы очень, очень неприятный для нас, очень неприятный для нас образец Станислав Кадетский сад. Там заказчик распорядной кошки Одесский год. Третий год строим, не построили. Поэтому всем байдужим, все все равно, бросили. Для того, чтобы, Это, чтобы не этого не произошло. Не произошло. Мы этим предлагаем вам проект такого решения. С этим решением мы обратимся в областной совет, чтобы они изменили подрядчика, извините, распорядок кошки на отдел ЖПХ районной Котовской державной администрации. Это будет на месте, это будут, это будут те люди, которые заинтересованы в выполнении этих работ, люди, которые профессионалы знают, как это дело контролировать, как это дело принимать. Есть зауважение или желающие выставить про делать? Нет, нет. нет. Там проект решения на руках. Я ставлю его на голосование в целом. Кто за, прошу проголосовать. Спасибо. Кто против? Нет, воздержавшихся нет, решение принято. Спасибо, Виктор Григорьевич. Александр Валерьевич, пожалуйста, вам слово. Да. Пожалуйста, коллеги, план работы Катулской районной Рады на 2016 рейт. <свят> Уважаемые <свят> коллеги, есть желающие из числа депутатов прослушать? Э... Он розовый вопрос. Есть замечания к вам? Кто-то из депутатов настаивает на выступление, хорошо. Нет? Ставлю просто на голосование в целом. Не надо. Кто за? Спасибо. Кто против? Нет. Кто воздержался? Нет. Вы, вы, вы просто, по минуточку, Михаил Иванович. Мы голосуем по данном потому что, мы не рад. А вас просто посадят. Заглядите уже, когда дойдет. Извините. Просто. Приезд для Пункт 10. Про надание дозволу на принятие на баланс ОЕГГ ПАТ, Одесса ГАЗ звільниць підземного газопроводу високого тиску та шафових газорозподільчих пунктів. Доповідає Керадо Олександр Валерьевич. Будь ласка, Олександр Валерьевич. Уважаемые коллеги, в свое время строили подводящий водопровод станции Борщи. Да? Он проходил через территорию Фонтанского сельского совета, Дело в том, что э, в этом строительстве часть средств были районного совета. Right. Э, вот построили, э, газ по нему идет, э, но этот газопровод нужно обслуживать, постоянно нужно э, контролировать в целях безопасности и так далее. Сегодня э, у нас нет документов, которые свидетельство либо о том, что мы являемся собственниками. То есть он висит в воздухе. Для того, чтобы его могли нормально обслуживать и предоставлять людям да, услуги по... Край необходимо... необходимо принять решение и дать наше согласие и передать все это на баланс конечно. Да не все, а который мы финансируем. Э, этот вопрос обсуждался очень больно на комиссиях, и я действительно, это опять же, пишу, разные были мнения и разные интересные предложения. Э, в том числе предложение, скажем так, поиметь ЗИСК. Это неправильная ну, мысль. А тут, например, было предложение, скажем, сдавать в аренду наш кусочек. Дело в том, что сдавать мы будем его э, Валентине Петровне. Не, я не садилась. Раз. Второе, справа и слева, там пустые трубы, которые не наши, нам надо будет платить за ленд А третье, что нам придется делать биохимическую электромагнитную защиту и не знаю, сколько это стоит. То есть, в большом счете, если я не готов сказать в цифрах сегодня, но я готов с уверенностью сказать, что какого-либо теста, потому что нам надо с вами завтра создавать бригаду да, штатных специалистов. Да, ну, это, хорошо, но это фантастика. Это, поэтому для того, чтобы этот газопровод обслуживался, для того, чтобы он обслуживался безопасно, есть предложение нашу часть.